обновленный комплект динамической защиты против кумулятива, новая крыша против джавелинов, впервые глушилка против дронов. Сегодня вы увидите 80-ку в новом обличии. Ostatnio, przeglądając mój ukochany kanał telewizyjny Zwiezda, w poszukiwaniu jakichś łakomych kąsków, trafiłam na całkiem ciekawy program, który skupia się wyłącznie na rosyjskim uzbrojeniu i w ramach propagandy sukcesu dość dogłębnie bada dany temat. Robi ciekawe, choć pewnie w większości zupełnie niepotrzebne eksperymenty, pokazuje jak wygląda produkcja i ogólnie daje dość obszerny obraz rosyjskiego przemysłu zbrojeniowego, znanego na Zachodzie jako kompleks wojskowo-przemysłowy. W tym odcinku, który bardzo mi przypadł do gustu i postanowiłam go przetłumaczyć w całości dla Waszej przyjemności, obejrzymy sobie o czołgu T-80, a konkretnie o najnowszej modyfikacji, którą umownie nazwiemy T-80 BWM model 2023. Ponieważ mimo zmian, nadal pojazd nazywa się tak samo jak przed wojną. A zmian jest całkiem sporo. I każda z nich będzie szczegółowo omówiona, co niewątpliwie będzie interesujące dla każdego, kto interesuje się tematem wojskowości. Co więcej, niejako w nawiązaniu do podcastu, który pojawił się parę dni temu, zobaczymy kilka ujęć, jak od kuchni wygląda obecnie produkcja T-80. Choć z pewnych oczywistych względów, o których dowiecie się w trakcie programu, mówienie o produkcji jest naciągane. A także o wszystkich niuansach i elementach, którymi rosyjska propaganda postanowiła pochwalić się przed swoim widzem. Co ciekawe, grupa docelowa tego konkretnego odcinka, w teorii, to rosyjscy czołgiści. A sam odcinek powstał rzekomo z okazji Dnia Czołgisty. Bo i takie święto jest w zmilitaryzowanej Rosji. W praktyce ten program będzie ciekawy dla każdego, kogo interesuje temat wojskowości. A w naszym przypadku? Również dla każdego, kogo interesuje rosyjska propaganda sukcesu. Klasycznie będzie to materiał z moimi komentarzami w tle. W tym odcinku zwyczajnie będę dzielić się swoimi spostrzeżeniami i zachęcam Was do dzielenia się Waszymi. Staram się czytać wszystko, co piszecie i dzięki Wam dowiaduję się dużo nowego. Aha, niejako na tle całego materiału będzie przewijać się historia załogi czołgu T-80, która na odcinku zaporowskim zdołała samodzielnie zatrzymać atak dwóch czołgów i 6 pojazdów pancernych SZU. Nagranie, którego fragmenty zobaczymy w materiale, jest ciekawe, bo na samym początku, kiedy ktoś tam kwiczy, że jadą Ukraińcy i niech uderzy w nich artyleria, ktoś inny mówi, że artyleria będzie ten obszar ostrzeliwać przez maksymalnie 5 minut. Z reguły media wycinają ten fragment. Co do samego wydarzenia, jeśli wszystko jest prawdą, to jeden T-80 zniszczył 2 T-72B, 1 M113 i 5 MRAP-ów Max Pro. Teraz propaganda wyciska ten wyczyn jak cytrynę. Dobra, lecimy z materiałem. Kazan prezydenta Rosyjskiej Federacji za projawiony heroizm, мужество, отвагу и самоотверженность при исполнении воинского долга в ходе проведения специальной военной операции. Звание Героя Российской Федерации присвоено. Этих парней знает теперь вся страна. Герои-танкисты на своем Алёше, они не побоялись выйти в одиночку против 8 тяжелых машин противника. Экипаж к машине. Об их подвиге, который от начала до конца был снят беспилотником, известно, кажется, все. Но в этом бою был еще один герой. У нас там один Алеша. Не сказать, что его совсем забыли, но все же в День танкиста мы хотим рассказать о нем поподробнее. В эфире телеканал «Звезда», военная приемка. Сегодня главным героем программы станет танк, самый быстрый в нашей стране. Танк, единственный, оснащенный газотурбинным двигателем Т-80 БВМ. Впрочем, военная приемка об этой машине уже рассказывала, но сегодня мы впервые продемонстрируем модификацию, измененную с учетом опыта проведения специальной военной операции. Обновленный комплект динамической защиты против кумулятива, новая крыша против джавелинов, впервые глушилка против дронов. Сегодня вы увидите 80-ку в новом обличии.
Мы покажем, за счет чего Алеша, собранный на омском предприятии концерн «Уралвагонзавод» госкорпорации «Ростех», оказался таким крепким орешком, и испытаем гироскоп этого орешка. Нестандартные испытания системы стабилизации, и снова используем стакан. Итак, уважаемые танкисты, оставляем пока стакан на стволе. В день танкиста он нам еще понадобится, но позже. А сейчас смотрим военную приемку. В эфире военная приемка. Мы находимся сейчас в Омской области. И на этой небольшой площадке мы собрали три варианта танка Т-80. У меня за спиной самый современный вариант 80-ки на момент распада Советского Союза. Это самый современный вариант танка Т-80 на момент начала специальной военной операции. Ну и это самое интересное, это самый современный, в принципе, танк Т-80 — это то, к чему пришли конструкторы с учетом опыта специальной военной операции. Главный герой нашей сегодняшней программы официально называется Т-80 БВМ, как и другой стоящий рядом с ним танк. Хотя даже внешне видно, различий между двумя машинами очень много. Я прошу подойти сюда официального представителя завода «Омск-Трансмаш» для того, чтобы объяснить, что здесь мы получили нового. Пан представитель приехал на полигон, убранный как на шлюб. Видать, что для фабрики приезд пропаганды – это очень важное выражение. Мероприятий очень много, поэтому я предлагаю идти последовательно снизу вверх. В первую очередь мы защитили нижнюю лобовую деталь машины, поставили за наш фартук динамическую защиту. Таким образом, мы повысили в несколько раз защиту экипажа при попадании кумулятивных средств именно в нижнюю лобовую деталь. Подобная деталь есть и на предыдущей версии танка, но там она просто помогала защищать двигатель от пыли. В новой версии это еще один слой защиты, например, от кумулятивных гранат. В данном случае он взводит гранату в первую очередь, то есть отводит струю и фокусное расстояние от основной брони. А дальше динамическая защита, которая стоит на нижней лобовой детали, подчищает все остальное. То есть вот эта резинка тоже играет свою роль в борьбе с кумулятивной струей. Да, все верно. Что такое динамическая защита? Вот эти кирпичики на броне. Внутри каждого взрывчатка. Когда кумулятивная струя врезается в такой кирпич, происходит микровзрыв. В результате струя теряет свою убойную силу. Однажды мы показывали, как это работает на примере нашего редакционного внедорожника. Поставив перед ним динамику, мы выстрелили из РПГ. Машина не пострадала и даже не заглохла. Для сравнения, вот что происходит, когда такой защиты нет. Впрочем, на Т-80 динамическая защита была и раньше, но она стояла на башне, на лобовой проекции корпуса, ну и внизу при необходимости экипаж мог закрепить мешки-карманы со взрывчаткой. Но СВО показало, это неудобно. Какие были замечания? При проезде машины по лесополосе, по кустам, мешки рвались, и фактически машина оголялась. Мы перевели это все на легкие металлические ящики. Будут ли новые ящики цепляться за ветки, это мы еще проверим. А пока продолжаем изучать все те новинки, которые появились на танке. Ну и, конечно, самая заметная новинка, которую увидит любой человек, тут уже не надо быть специалистом, вот это новая крыша, второй этаж, уж не знаю, как это называть. Понятно, от чего это? От дронов? Не только от дронов. Дополнительный модуль динамической защиты крыши в первую очередь предназначен для защиты танка от джавелинов и НЛАУ. Эту конструкцию танкисты иронично называют мангалом. А мы, целом базом НАТО, называем это устройство Cope Cages. И долго с него смеялись.
Ale skoro jest nadal montowane, to najwidoczniej coś jest na rzeczy. A nam teraz mina odrobinę rzednie. Такие мангалы мы видели, например, в крымских рембатах, где, как нам казалось, должны снимать всю эту кустарщину с танка. Но на самом деле этого никто не делает. Главная задача этой крыши – активировать кумулятивный заряд ПТУРов до того, как струя расплавленного металла доберется до башни. Существует статистика, вероятность защитить с помощью такой крыши танк. Какова? Сколько процентов? Ну, на испытаниях, которые провелись в военном институте, собственно, стопроцентная защита была обеспечена. У вас, у конструкторов, были реальные образцы вот этих... Да, джавелинов, НЛАУ. Совместно с Министерством обороны мы поучаствовали в испытаниях, отработали схему, отработали вот эту структуру, отработали расстояние, соответственно, для того, чтобы оно было максимально эффективно. И хотите сказать, что просто ни одного пробития... При испытании... Джавелин облажался во всех случаях. Да, и Джавелин, и НЛАУ обеспечили, да, защиту. У этого мангала один минус. Он увеличивает габариты танка. Как, впрочем, и металлические ящики по бортам. Но критично ли это? Все задают один и тот же вопрос. Вот увешали вы танк защитой, и эта защита будет цепляться за ветки в лесу. Вот что мы хотим понять, цепляется она все-таки или нет. Мы запустили танк специально через березовую рощу, и давайте его пройдем. Легко преодолевает все насаждения. Препятствия не создается танку ни в чем. И дополнительная защита, которая была навешана, соответственно, никак не влияет на проходимость. Важно объяснить, мы не вандалы, которые валят лес ради красивой картинки. Это заводской полигон. И такие испытания проводятся здесь постоянно. Причем любые подобные проверки проходят под бдительным надзором военного представительства. Итак, танк углубляется в чащу, оставляя позади просеку. Одну, вторую, третью. После четвертой идем смотреть результаты. Ну вот, танк заканчивает свой бешеный пробег. Давайте оценим состояние. Некоторые повреждения резины есть, но это не критично. На лобовой проекции. Бортовые экраны вполне достойно выдержали все испытания. Да вообще все чисто. Вообще нет, не пострадало. Ну, я считаю, что все получилось. Эксперимент удался, боевых потерь нету. Ну да, и даже все наши камеры остались на месте. Посмотрите еще раз, ветки вообще не задевают мангал. Так что теперь все выходящие из завода танки будут оборудоваться такой защитой. Не żebym wątpiła w testy na poligonach dokonywane przez tę fabrykę, ale ten nieszczęsny, biedny lasek brzozowy raczej nie wygląda jak gęsty pas leśny, jaki spotkamy na Ukrainie. Хотя i без нее эту машину давно полюбили в войсках за скорость и маневренность. В мире всего два танка оснащены газотурбинными двигателями. Американский «Абрамс» и наш Т-80. Что дает такой движок? Скорость, ускорение и крутящий момент, какого никогда не создаст двигатель внутреннего сгорания. Ale jednocześnie ta turbina pali o 50% więcej paliwa niż klasyczny silnik. Więc coś za coś. Танков Т-80, таких БВМ, больше в мире нету и быть не может. Поэтому это прекрасный танк, очень надежный. Я знаю, что экипажи, которые работают на этих танках, очень любят высокая динамика, высокое качество, надежность. Гендиректор Уралвагонзавода – один из немногих специалистов, у кого была возможность изучить все самые интересные трофейные тяжелые машины. Что-то интересного удалось почерпнуть, глядя на «Леопарды» и другие натовские танки? Конечно, есть определенные наработки, но это и классика вообще мировая. То есть посмотри, что у противника, учти это либо в своих, или сделай защиту. Поэтому определенные наработки есть. Ну, очень много электроники, конечно, у них. Powiedział pan dyrektor z niejakim żalem w głosie, rozumiejąc, że tego nie skopiujesz.
Dlatego też propaganda od razu przychodzi z odsieczą. Эту электронику, да и сами натовские машины, вывести из строя оказалось не так сложно, как многие думали до СВО. Доказательства, выставки трофейной техники и подвиг Алёши. Итак, июнь 23-го года, Запорожье, кадры, снятые нашими разведчиками с беспилотника. Видно, как к лесополосе приближается колонна противника. За кадром мы слышим переговоры наблюдателя с артиллеристами. Поехала, поехала техника! Наблюдаю, поехали! Два танка, 4, 5 бронемашин! Работа, работа по ним, работа! Позже выяснится, бронемашин 6, плюс 2 танка, итого 8. Со 124 точки на 144 идет 8 единиц техники. А у нас там один Алёша. Алёша – это не именной танк, а код, обозначающий танк. Наблюдатели переживают за своих, просят артиллерию быстрее вступить в бой. Но пока уточняются координаты, Алёша открывает огонь через заросли. Что-то прилетело в танк, в укрытие. К этому моменту наши танкисты прекрасно понимают, что за лесополосой целая колонна вражеской техники. Разумнее было бы им отступить, но за спиной пехота, и Алёша атакует. Вот что расскажет журналистам командир танка после боя. Вот этот бой, который был снят, до нас только дошел, только вчера. Мы только вчера увидели. Мы, конечно, сами маленько чуть-чуть в шоке были. И сразу задается такой вопрос. А если бы вы узнали наперед, вы бы пошли? Я говорю, да, конечно, пошли. У нас, поверье такое, пока наводчик не отработает полностью боекомплект, мы не откатываемся. Алёша выстрелил на полном ходу, но попал в украинский танк, несмотря на дым и деревья. Чуть позже наши танкисты поражают еще одну цель. Второй танк разлетелся. Минус два танка у них. У меня ж мурашки. Где пацанов? Герой России будет на туре. Увидев эти кадры, многие задаются вопросом. Этот снайперский выстрел сходу. Простая удача или таковы возможности танка? Выводы вы сделаете сами после целого ряда экспериментов, которые мы сейчас покажем. Как известно, ни одно хорошее дело не обходится без стакана. Берем. Jak widzą, szanowni państwo, prowadzący znalazł najczystszą szklankę, jaką można było znaleźć w całej fabryce. Że też nie boi się z niej pić. Brakuje tylko metalowego koszyczka. Stakan obyczny wody i teraz небольшой fokus. My ustanowili horyzontalną platformę na srezie ствола, postawili naszą action kamerę i teraz będzie jeden bardzo interesny eksperyment. Танк вращается вокруг своей оси. Почему стакан не падает? Ну, здесь система стабилизации хорошо отрабатывает. Гироскопы, это позволяет линию прицеливания независимо от рельефа местности, от препятствий, наводчику держать всегда пушку на линии прицела. То есть там встроен гироскоп? Там гироскоп, да. Чтобы вы лучше понимали, насколько тонко работает гироскоп, посмотрите на кадры нашей экшн-камеры. Вот водитель подает сигнал. В этот момент происходит небольшой всплеск, но вода через край не переливается. Тем временем корпус танка начинает движение. 48-тонная машина крутится на месте, земля дрожит, а вода в стакане едва колышется. Стакан практически не шевелится. Мы видим, как танк просто вырывает почву, и стакан на месте. Скоро вы узнаете ответ на вопрос, можно ли такой фокус повторить на движущемся танке. А сейчас надо понять, что описанная дуэль Алёши – бой нетипичный. В СВО главный враг танка – противотанковые ракеты, которые широко рекламируются на выставках вооружений. Джавелины, НЛАУ, АТ-4 – Карл Густав, ну и прочие средства. То есть ваша задача, как создателей танков, защититься не от других танков, а от тех парней, кто притаился там в кустах? Да, да, все верно. Все верно. На сегодняшний момент это именно так. Вы уже видели, чем конструкторы закрыли корпус от удара сбоку, как защитили башню от атаки сверху. Сейчас про защиту самого уязвимого места.
Там, где башня соединяется с корпусом, теперь веревочная сетка, но необычная. Противокумулятивная сетка. Такую сетку вы уже видели, собственно, на танке Т-90М. Впервые она была отработана в рамках этой машины. Обеспечивает она защищенность погона башни вот этой вот ослабленной зоны, по сути дела, куда может прилететь граната под разными углами. Металлические элементы в узлах этой сетки предназначены для того, чтобы обжать гранату с разных сторон. Вот так, да? Да, и тем самым не дать взвестись. Таким образом, не происходит образование кумулятивной струи, соответственно, не происходит пробитие брони, башни. Наивный вопрос, почему бы такой сеткой не обвесить весь танк? Дело в том, что как раз-таки мы получим тот эффект, когда нам пришлось заменить доп-экраны в тканевом исполнении. Да, цепляемся за кусты. Да, да. Что еще нужно отметить на башне? Здесь заметно увеличилось число коробок динамической защиты от тех же «Джавелинов». Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь и так далее. И пусть башня накрыта мангалом, как показал СВО, защиты много не бывает. Вот, например, сетка на ножках, на которую сверху наварили короба для динамической защиты. Но конструкторы от такой схемы отказались. Испытания показали, что лучше такими коробами укреплять все-таки саму башню. Плюс к этому необходимо кое-где ставить еще и дополнительную сетку. Эта сетка, она предназначена для того, чтобы защитить члена экипажа от несанкционированного, скажем, сброса с дрона гранат и, ну, собственно, других поражающих элементов. Это возникает вопрос, а какую именно защиту надо ставить, в каком объеме, на какие места? Конечно, для этого есть конструкторы, но источником вдохновения для них служат беседы с действующими танкистами. Как происходит взаимодействие с танкистами на фронте? Организация у нас следующая. Мы собираем главных конструкторов по направлениям, встречаемся. Нам рассказывают ребята проблемы, с которыми они сталкиваются, и показывают, где нужны улучшения, где нужны какие-то дополнительные решения. Соответственно, мы отрабатываем. Ну вот последний выезд был там несколько месяцев назад. Вот сейчас мы снова собираемся. Это интервью мы записывали в Омске, куда глава Уралвагонзавода специально прилетел как раз для такого совещания с конструкторами. У нас за спиной результат их предыдущего совета. Машины, готовые к отправке на фронт, где учтены все имевшиеся на тот момент замечания. Омстрансмаш сегодня работает, я считаю. Ну, слово «идеально» нельзя сказать, потому что везде есть все равно у нас определенные. То есть мы еще работаем. Я считаю, на всю катушку раскрутился. Темпы не останавливает. Поэтому вот мы сегодня находимся на территории Омстрансмаша. И я хочу сказать, что это сильнейший завод. Сильнейший завод у нас все-таки. Омстрансмаш – это танковый завод, который вышел из пепла, восстановился и сегодня делает технику просто уникальную. Омск-Трансмаш и в самом деле вышел из пепла. В тяжелые 90-е многие похоронили и сам завод, и вместе с ним его главное изделие – танк Т-80. Но в 2000-х появились заказы от инженерных войск, началась сборка тяжелых огнеметных систем. И теперь страна переживает эпоху возрождения и самого завода, и 80-х. Да и всей танковой промышленности. Это стало возможно благодаря поддержке Уралвагонзавода и госкорпорации Ростех. Облигаторийна реклама спонсора того целого канала «Звезда». Я вот приведу один маленький пример. В мае месяце мы выпустили количество двигателей больше, чем в рекордный месяц 1973 года. Вот так вот мы работаем. То есть мы уже обошли стандарты советской власти, хотя считал, что уж тогда... Ну и тоже тогда вот не по количеству, а по трудоемкости. В октябре прошлого года Уралвагонзавод уже достиг мощностей 1985 года. Почему 1985? Потому что это был пиковый год по выпуску бронетанковой техники со стен Уралвагонзавода. Тут надо объяснить, что новые танки семейства Т-80 с нуля мы уже давно не выпускаем. Не укрывам. Jako rosyjski widz byłabym w tym momencie bardzo rozczarowana, że pojazd, o którym robią cały odcinek i opowiadają, jaki to on nie jest super, nie potrafią produkować od zera i dosłownie ściągają wraki z pola bitwy. O czym za chwilę. W Omsku pracują z tankami wrócącymi z chronienia albo z zony prowadzenia specjalnej wojennej operacji. Вот как раз один из таких танков. Мы видим следы попадания
кумулятивной струи. Конечно, шансов на спасение у экипажа в такой ситуации очень мало. Огонек, который вы видите, дает наш фонарь, установленный в башне. Видно, она пробита насквозь. Пушка посечена осколками, один из катков отсутствует. Этот танк не просто подбит, его обстреливали долго и упорно. И тем не менее, такую машину можно и нужно возвращать к жизни. Сейчас мы находимся на яме и перешли мы сюда для того, чтобы посмотреть, как выглядит танк Т-80 БВМ снизу. Вот здесь находится запасной люк. Для экипажа это единственная возможность выбраться наружу в случае какой-то нештатной ситуации. Здесь место механика-водителя. И вот с этой стороны, сняв лотки, сюда может пробраться в случае ЧП экипаж. Спустившись вниз, мы видим еще одну особенность танка Т-80. Это единственный танк в стране, на траке гусеницы которого наносят резину. Обычно на них можно увидеть сталь и больше ничего. Кстати, на территории Омск-Трансмаша находится главный в стране цех, где стоит единственная в России автоматизированная линия по сборке гусеничных лент. Основную работу тут выполняют роботы, люди им только помогают. Впрочем, на соседнем участке сборка проводится вручную. Nie ma to jak podekscytować człowieka i rozczarować w przeciągu jednej minuty. Człowiek już myśli, że Rosja w końcu osiągnęła poziom Japonii lat 70. i zautomatyzowała produkcję, po czym widzi, że po wszystkich kradzieżach i korupcji w kwestii automatyzacji starczyło pieniędzy na jedną, jedyną linię na całe państwo. Именно здесь сейчас собирают ту самую обрезиненную ленту. Вот сейчас небольшая сенсация от начальника цеха. Оказывается, это чуть ли не самая надежная гусеница, когда-либо созданная в нашей стране. Да, я подтверждаю эту информацию, потому что эта гусеница собирается уже более 40 лет. Она зарекомендовала себя с наилучшей стороны по всем своим качествам. Что касается качества, каждая лента до поставки в войска проходит жесткий контроль пробегом. А это, друзья мои, просто бомба. Вот чем крут наш оборонный комплекс, тем, что он постоянно удивляет. Это единственный в стране стенд для испытания гусениц тяжелой техники. Сейчас танк должен пройти 50 километров, причем вы сами видите, что никакой это не танк, а имитация его катков 50 километров. Каждая, повторюсь, каждая гусеница пробегает, прежде чем встанет на реальную машину. Причем эти 50 километров лента проходит на максимальной скорости, ведь при наличии дефектов гусеница порвется. А теперь проверим другую ситуацию. Что если не на заводе, а на войне танк порвет гусеничную ленту? Спроецируем ситуацию, что произошла потеря одной гусеницы. Насколько далеко может уехать танк от места потери одной гусеницы? Сейчас демонтировали искусственно, сымитировали потерю гусеницы. Запускаем машину и будем двигаться дальше, смотреть, как оно будет получаться. На такой эксперимент в войсках вряд ли решатся. Никто не захочет просто так мучить хороший танк. Так что, товарищи танкисты, эти кадры делаются для вас. Смотрите и запоминайте, как на одной ленте выйти с поля боя. Такое испытание мы проводим впервые. Ну, как видно, танк довольно бодро идет вперед. Это мы делаем для того, чтобы показать, что танк даже без гусеницы может двигаться вперед. Сколько-то метров пройдет, это позволит сохранить жизнь экипажу, сохранить машину, уйти из-под обстрела. Это вот эти как раз получаются метры жизни. Итак, мы доказали, в экстренной ситуации танкисты смогут выйти из-под огня на одной ленте. И пусть спустя некоторое время 80-ку все-таки потянуло в канаву, все равно эти метры в бою дорогого стоят.
Nie żebym nie była pod wrażeniem, ale chcę zauważyć, że czołg sobie toczy się bez gąsienicy po płaskim, dobrze przygotowanym terenie, a jak tylko zjeżdża na pobocze, gdzie warunki są odrobinkę bardziej terenowe, eksperyment się kończy. Więc mam takie laickie wrażenie, że toczyć się może, ale tylko po płaskim. Именно поэтому представитель омского завода предлагает повторить эксперимент. Так, раз за разом, цифра пробега увеличивается. Причем без одной гусеницы танк движется не так уж и медленно, как многие думали. Вывод – такая схема для спасения танка и его экипажа вполне годная. На этом эксперименты с гусеницами на полигоне мы прекращаем и снова перемещаемся в гусеничный цех. И наша любимая рубрика «Внимание, вопрос!» Уважаемые телезрители, как вы думаете, для чего вот здесь на каждом пальце такие стальные усики? Для чего? Это иглы для снятия статического напряжения. То есть пока танк движется, да, трение образует статическое электричество? Конечно. И? И тем самым у нас металлические части друг с другом соприкасаются, и все статическое напряжение уходит в землю. Впрочем, в бою у обрезиненных траков есть еще одно важное достоинство. Для танкистов это поважнее снятие статического электричества – тишина. Движение танка без обрезиненной гусеницы слышно издалека. Т-80 на фоне подобных машин ходит словно на цыпочках. У этого эффекта есть две причины. Первую вы уже знаете – резина на траках. Теперь переходим ко второй. Речь про двигатель. Постоянные зрители нашей программы помнят, как на полигоне «Омск-Трансмаша» вместе с официальным представителем того же «Омск-Трансмаша» мы устраивали гонки на зимней трассе, где от легкового автомобиля танк ушел легко и непринужденно. Потом там же, в Омске, мы провели еще один интересный эксперимент. Вморозили 80-ку в сугроб. И на утро, когда она полностью промерзла, без проблем за считанные секунды запустили двигатель и выехали из сугроба. Оба этих свойства, невероятная скорость и уверенная работа на морозе, обеспечиваются уникальным газотурбинным двигателем. Выпускают его в Калуге, и это настолько необычный агрегат, что ему будет посвящен отдельный выпуск военной приемки. Mam wrażenie, że w Rosji nadal kuleje BHP. Ci panowie powinni mieć jeszcze co najmniej parę przezroczystych okularów ochronnych, skoro bawią się z rozżarzonym metalem. A сейчас мы возвращаемся на полигон завода «Омск-Трансмаш» с тем же самым официальным представителем «Омск-Трансмаша» для того, чтобы показать, на что еще способен этот удивительный газотурбинный движок. В эфире военная приемка. Мы по-прежнему находимся в Омской области и ровно на том же самом автомобиле. Снова ставим рекорд скорости. Но если в тот раз мы ехали вперед, сейчас, вы видите сами, танк движется задним ходом. Для чего этот эксперимент нужен? Ну, в результате специальной военной операции была выявлена еще одна техническая особенность танка Т-80. Движение задней скорости у него гораздо больше. Сейчас мы это проверим по факту, как оно будет. Скорость у нас сейчас 10 километров. 10 – это в начале, потом танк разгоняется. Ну вот 20 километров в час скорость. Задняя скорость – очень важный показатель. Это позволяет танку отступать, не подставляя под удары противника уязвимую корму. Так мы выходим на цифру 25 км в час. И не случайно. Эта скорость оптимальна для ведения огня с хода. И неважно, как ты движешься, передом или задом. Кстати, именно в этом диапазоне скоростей, в районе 25-30, выходил в атаку экипаж Алёши. Именно поэтому на этой скорости мы начинаем наш следующий эксперимент. Мы продолжаем наши нестандартные испытания системы стабилизации и снова используем стакан, что мы хотим показать, что эта система работает даже на скорости. Сейчас танк движется со скоростью 20 км в час. Почему я так уверен? Потому что по спидометру оценивает скорость водитель и
Теперь мы пытаемся нагнать. Оп, оп, оп! Ха-ха, что я требовалось доказать, товарищи, танк Т-80! Troszeczkę woda w tej szklance chybotała. W poprzednim teście nawet kapkę się rozlała na początku. Przypomina mi się tutaj wiralowe nagranie z niemieckim leopardem, któremu na działo postawili kufel z piwem. Czołg jechał po różnych wertepach, a płyn nawet nie drgał. Poprawcie mnie, ale mam wrażenie, że stabilizacja T-80 oczywiście jest spoko, ale zachodni sprzęt ma jeszcze lepszą. Przynajmniej w oparciu o test z płynem na lufie. Вы поняли, что произошло? Это просто невероятно. Давайте посмотрим еще раз. Мы поставили стакан с водой на площадку, закрепленную на срезе ствола. Танкисты приняли его, отвели орудие в сторону, продолжили вращение башни. И все это время танк находился в движении и не на гладкой асфальтовой дороге, а на грунтовке, потрепанной ямами и буграми. И что в итоге? Вода в стакане даже не расплескивается. Осталось добавить, что этот фокус был исполнен многотонной машиной, обвешанной к тому же дополнительной защитой. Вот что такое гироскоп и грамотный прицельный комплекс. Да, прицел на 80-ке тоже претерпел изменения под влиянием СВО. Самое первое, о чем нас попросили военные, с какой проблемой столкнулись при проведении специальной военной операции, это... Снайпера били стекла прицельных комплексов наших машин. Поэтому была поставлена задача защитить их. Вот она, эта защита. Да. Давайте попросим открыть прицел. Вот сам прицел, да? Да. Сама крышка устроена таким образом, что она имеет несколько вариантов ее открытия. Во-первых, это открытие изнутри с помощью электричества. Стоит электромагнит, который, собственно, сбрасывает защелку. Также ее можно при отсутствии электричества сбросить вручную, что, собственно, как бы и было сделано. Рядом с этим прицелом дублер. У него не такая хорошая оптика, зато он поможет командиру и наводчику не ослепнуть в случае повреждения основного прицела. Czy to tylko ja jestem taka przewrażliwiona, czy ten zapasowy celownik nie jest czasem zafajdany czymś? Chociaż dla propagandy mogliby przecież wyczyścić. Снайперу выбить его сложнее, потому что он маленький. Вообще специальная военная операция выявила тут одну интересную особенность. Большие тяжелые танки часто страдают от разного рода мелочей. И глаза слепнут от снайперских пуль. Экипажи становятся жертвами сброшенных в люк ручных гранат, а сами танки погибают от ударов копеечных FPV-дронов. На новой модификации Т-80 БВМ появилась еще одна очень интересная вещь для того, чтобы победить эту проблему. Давайте сейчас запустим наш редакционный дрон. Слышали, мы находимся на полигоне, здесь стреляют. Я беру в руки пульт управления и... Давайте продемонстрируем, как дрон реагирует на мои движения. Поднимается вверх, уходит влево, вводим его в лес. И теперь просим подключиться к процессу военного представителя. И теперь обратим внимание на танк Т-80 с установленной системой подавления каналов GPS и подавления каналов управления дронами. Вот если обратите внимание, это вот эти две антенны. Врубаем. И теперь опять внимание на мои руки. Видите, я делаю те же самые движения, никакой реакции нет. А теперь выключайте систему. Вот. Дрон начал реагировать. Давайте опять. Вот я вверх, вниз, вверх. О! Перестал работать. И вот тут уже нет разницы. Приближается к танку маленький гражданский или специальный военный летающий боеприпас. Оказавшись рядом с нашей машиной, вражеский дрон просто обязан потерять управление. Rzeczywiście, bardzo ciekawe. Szkoda, że nie powiedzieli, jaki zasięg ma takie устройство. Jednocześnie, aż się prosi o opracowanie jakichś rozwiązań, które będą nakierowywać się na źródło takich zakłóceń. Dane systemy rozsiadane na wszystkie typy dronów,
которые в настоящее время применяются противником специальной военной операции. И данная система сейчас впервые апробируется на танке Т-80 БВМ. Второй вопрос. Насколько это опасно для экипажа? Для экипажа это никакой опасности не представляет. Сигналы, которые излучает данная антенна, не влияют пагубно ни на здоровье, ни на какие органы, ни на изделие в целом. Даже если мы берем такую ситуацию, когда пехота вынуждена ехать на броне танка? Да, даже в этом случае. Как это работает, на вид все просто. Среди большого многообразия слоев защиты на башне появились два новых элемента. Это антенны. Вот, раз, источник излучения, вот, два, источник излучения. Через них и передается сигнал, который глушит вокруг танка частоты, на которых управляются дроны. Такие или подобные антенны теперь будут ставить на все 80-ки. Правда, и тут есть тонкости. В ответ на новые глушилки противник переходит на новые частоты. Об этой битве дронов с глушилками, вечном конфликте, считая меча, мы расскажем в одном из ближайших выпусков, снятом в Запорожье. А сейчас конструкторам необходимо убедиться, что использованные ими глушилки будут работать в условиях боя. Сейчас будет, наверное, самый необычный выстрел в истории нашей программы. Нет задачи куда-либо попасть. Есть задача оценить устойчивость вот этой системы подавления. На данном этапе устойчивость к выстрелу. Ну а для чего мы закрепили шарики? Для того, чтобы вы могли зрительно оценить ту встряску, которую переживает танк во время стрельбы. Стоит отметить, что испытаниям подвергаются не только антенны системы подавления, но и серийные детали обновленной динамической защиты, в том числе и мангал. Таким образом, на Омск-Трансмаше совмещают испытания серийной конструкции и апробацию всех новинок. И все это при непосредственном участии представителей военной приемки. Итак, танк заряжен, нас просят отойти подальше, и вот он, выстрел. Из танка этого не видно, но если посмотреть со стороны, все гораздо масштабнее. Пыль и дым столбом, пара шариков отрывается, улетает в небо, но крепеж противодронной системы работает. Дальше следует еще один выстрел, потом еще и еще. Шарики улетают, а глушилки все держатся. Неизвестно, пройдут ли конкретно эти тарелки все испытания, но то, что за защищенность танка от всех видов оружия конструкторы будут биться до конца, сомнений нет. Более того, напоследок глава Уралвагонзавода заявляет то, что еще лет 5 назад казалось невозможным даже теоретически. Планируется ли в обозримом, а может быть, необозримом будущем создание 80-х с нуля? Такая задача стоит, по крайней мере, военные перед нами ее поставили, и мы сейчас активно взаимодействуем, работаем, прорабатываем эти вопросы и с Министерством промышленности и торговли, потому что это требует, соответственно, мощностей новых. Сенсационность этого заявления в том, что еще недавно танки Т-80 считались тупиковой ветвью развития. Из-за того же газотурбинного двигателя многие специалисты сетовали на неэкономичность нашего героя. Но спецоперация показывает, в боях эти скоростные машины проявляют себя не просто хорошо, а очень-очень хорошо. И история с танком «Алёша», экипаж которого в одиночку не побоялся биться с 8 тяжелыми машинами противника, яркое тому подтверждение. Да, в завершении мы должны отметить, что все танкисты, как и предсказывал наблюдатель разведывательного дрона, стали героями. Ну а что касается главного героя нашей сегодняшней программы, еще раз проговорим. Всерьез обсуждается вопрос о возрождении полноценного производства танка Т-80 у него на родине в Омске. И эту новость особенно отрадно донести в день танкиста. С праздником, дорогие друзья! Ну и конец. Happy End w iście rosyjskim stylu. Czołgiści, którzy zniszczyli pojazdy przeciwnika, zostali bohaterami, a MON postanowił, że trzeba znowu zacząć produkować własne T-80. Ciekawe, czy Rosji kończą się te czołgi na stanie, skoro remontuje się nawet zniszczone maszyny. Nawiasem, to akurat dość imponujące, że mają takie zdolności. Oczywiście jakiś rusofob teraz napisze, że mogliby zacząć produkcję seryjną T-14 Armata, zamiast reanimować pojazdy pamiętające późnego Breżniewa. Ale taki krytyk nic nie rozumie. Wszystko, co pozwala Rosjaninowi poczuć chociaż jakieś duchowe połączenie ze Związkiem Radzieckim,
ma wartość samą w sobie. Dlatego zamiast bawić się w nowe technologie, trzeba sięgać po sprawdzone metody, rzekłabym siermiężne i toporne, jak na standardy 2023. Co nie zmienia faktu, że T-80 wydaje się być fajnym pojazdem, przynajmniej z tego, co nieszanowna propaganda nieszanownych nieprzyjaciół Rosjan nam tutaj zademonstrowała. Na tym zakończymy dzisiejsze posiedzenie. Ciekawi mnie, jakie będzie zainteresowanie takim stricte technicznym tematem i czy jest zainteresowanie rosyjską propagandową perspektywą na swój przemysł zbrojeniowy. Dziękuję i pozdrawiam.